Но это и будет, я думаю, что тут никуда не денешься. Человек, который работал долгое время в металлисте, достиг таких высоких результатов с командой. Тут только надо стремиться показывать не хуже результат, улучшать и только так. Пресс был там и болельщики были недовольны. У нас была разная подготовленность футболистов. И мы искали идеальный состав. И была ротация, и пробовали разные варианты. Нам нужна была победа, самое главное в психологическом плане. Любая, над любым соперником, кто бы там ни был, и тогда бы команда воспряла и начала играть. И, к сожалению, попались такие сразу команды, которые играли, начали Лигу Европы. У нас 2-0, это счет, который команда расслабляется полностью, игра идет на самотек, не мы контролируем Ситуация уже команда соперника. Это проблема команды, которая начинает чувствовать свою силу, расслабляется и думает, что они на одной ноге могут обойти команду. Мы потом разговаривали очень серьезно с футболистами после этой игры, что нельзя расслабляться ни в коем случае. Но мы не, не думали, что у нас столько травм будет. Там не нужно было у нас усиление, просто надо было восстановить их. Но, к сожалению, такие травмы получили, которые... За неделю-две не лечится. И плюс еще ребята хотели быстрее помочь, выходили раньше на, трениров на тренировки и получали повторные травмы. Это были моменты, когда мы уже думали защитника оставить переднюю линию. Другой, другой ситуации у нас не было. Если чемпионат продолжился, я думаю, нас доиграло человек пять. Потому что уже люди после игры у нас после последней игры три человека в, в лед засунули полностью, чтобы они вас на тот же хавьер. Тоже Сева Бланка, Эдмар очень сильно осталось, накопилось. Он был настроен не то что доказать, он доказал не кому-то, а сам себе. Прежде всего, что он стоит. Просто надо было доверять ему и нужно было чуть э, почувствовать игру. В тренировочном процессе видно было, что он старается, он оставался на тренировках, работал и хотел. И мы думали, что он чуть раньше начнет это забивать. Ну, то, что есть, то есть желаем ему всего-всего, чтобы он достиг в атлетика. Ну и, конечно, потом будем надеяться, что он нам также поможет, как атлетик. Будет разговор только после чемпионата мира, как пройдет чемпионат мира. Там уже сядем, будем разговаривать, какое у него желание футболиста, нашего руководства. Так что здесь должно быть обоюдно. Футболист должен играть и приносить пользу той команде, в которой он хочет играть. Он начал прибавлять и Самое основное то, что мы добивались и говорили ему, разговаривали с ним, что э, не один на футбольном поле есть команда, которая работает над того же тебя, чтобы он забил гол. Не ты один забиваешь, а вся команда забивает и пропускает. Так что вот это достучались до него. Я думаю, что он начал понимать это. Вы знаете, там, где он был перед этим <coughs> в Италии он играл и он там был лидером. На, все на него играли а здесь получается он должен еще был играть на команду он пришел сюда он думал здесь команда ниже уровнем а здесь футболисты еще выше чем он там был и получается он как на втором плане это в этом психологическом плане ему было тяжело но потом он перестроился начал играть понял все и стал опять же лидером этой команды Жаль, конечно, что сейчас он вне футбола, но морально и всегда с командой. болеет за команду всей душой. И самая большая поддержка это было, когда э, мы проиграли игру. Динамо, когда на выезде. И Алексеевич позвонил, говорит, слышно, что надо что поменять. Говорит, у меня один костюм, наверное. Я вот костюм, и после этой игры мы ни одного их игры не проиграли. Пока все остаются здесь. И у всех, кого Контракт заканчивается, я думаю, будем разговаривать за стол переговоров сядем после уже отпуска и будем разговаривать, чтобы все остались. Самое главное – это э, оставить тот Костя, который у нас сейчас есть. Я думаю, что этой командой можно играть и, и ставить задачи. Ну, а там посмотрим, как у нас это основное политическое у нас. Легионеры боятся сюда ехать, если будет какая-то, скажем, война, они боятся за свои семьи. Самое основное – это чтобы у нас был мир и футболисты все вернулись на сборы.